сказочном королевстве жила-была маленькая принцесса, и звали ее Белоснежка. Белоснежка была очень красивая и добрая, и у нее было много настоящих друзей. Заглядываясь на Белоснежку и стараясь привлечь ее внимание, щеголяли как только могли. Королевством правила злая мачеха Белоснежки. Гордая и высокомерная красавица-королева. В заброшенной ротонде она хранила волшебное зеркало, перед которым так любила красоваться. Свет мой, зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я ль на свете всех милее, всех румяней? Пролетело 7 лет. Дети выросли, и Белоснежка превратилась в прекрасную девушку, от которой невозможно было оторвать глаз.
Вдалеке послышались звуки веселой музыки. Это лесные жители, гномы, отправились на свою работу. Добывать волшебных самоцветов. Все ж милее, все ж румяней.
кажется, Белоснежка даже не подозревала о коварном плане злой мачехи. Thank you.
Thank you.
историю. И ей стало так грустно, что она снова заплакала.
Белоснежки привели ее в маленький домик, который стоял у ручья на полянке. Надо сказать, что небольшая уборка здесь была необходима. Друзья весело принялись за работу.
каждый хотел ей понравиться.
поведала им свою историю, и гномы с радостью предложили ей остаться жить в их чудесном домике. Тем временем егерь принес королеве сердце Белоснежки. Правда, вылеплено оно было из глины и полито брусничным соком. Обман остался бы нераскрытым, если бы не волшебное зеркало. Что ж ты, зеркало, молчишь? Ничего не говори. Я ль на свете всех милей, всех румяней, всех белее. Говори! Королева была в ярости и решила сама убить Белоснежку. Она взяла с собой отравленное яблоко и направилась к домику гномов. Лучи утреннего солнца ласково приветствовали Белоснежку. Она была счастлива, что у нее появились верные друзья. Жизнь была так прекрасна.